Томасос, помните, в своем первом ролике я говорил о том, что из-за невозможностей мишарем, кого там еще, типтярем и прочим татарским субэтносам, которые подвергаются просто фашистским мерам татаризации, без прав на изучение собственной культуры, вынуждены связывать свою жизнь с русскими или кем-то еще, понимая, что они не имеют ментального родства с казанскими татарами и прочими татарами, не понимая того, что они бы нашли общий язык со своей нацией, если бы не возможность, которой они лишены, общаться с представителями своего субэтноса. Вот у меня есть такой товарищ, он мишар, он вообще стал разочаровываться во всем татарском, исходя из того, что как мишар он боролся за пропаганду своей субэтнической идентичности, своего субэтноса. В конце концов он понял, что среди современных реалий в наше время абсолютно отсутствует место мишарям среди татар. И он в этом так разочаровался. И мы когда общались с ним на тему, почему татарки такие девушки. Он говорит, что мишарки-то, говорит, не такие. Я говорю, да почему? Я говорю, вот у татарок есть такая черта, татарки хитрые, татарки там... Он говорит, ну, татарки, они же, говорит, у них развитые такие феминистические взгляды. Я говорю, ну, мишарки разве отличаются? Он говорит, это просто результат того, что татары и мишари смешались. А ведь, говорит, посмотри, чем, говорит, ближе к исторической земле, тем мишарки гораздо проще, и вообще мишари там гораздо имеют больше отличий от татар, нежели те, что татарсане там в таких местах, где они вынуждены татаризовываться во всех отношениях. И что получилось? То, что мишари, будучи воинственным народом, и татары, которые просто хитрые такие все, они генетически смешались и получились такие хитрые, такие, не знаю, наглые люди. Ну, мое мнение. Он разочаровался в татарках и сказал, что женится на русской. Вот вам ситуация, что конкретно татаризация является причиной обрусения, что татары все больше и больше женятся на русских. Ну, это единичный случай конкретно, наверное. Может, не единичный, я думаю, что нет. Мы знаем очень много случаев, когда мишари женятся на русских из-за того, что они просто не находят себя среди татар, не чувствуют себя уютно в татарской среде. Как говорится, почитаю ваше мнение. А это история. Я думаю, что эта история сейчас не частный случай. Это происходит, это наша жизнь. И мишари сейчас находятся под обстрелом двух сторон. Это обрусение, татаризация. Либо они сохраняют какую-то золотую середину, либо уходят либо вправо, или влево. Вот и все. Саулос.